Возродить города и села, чтобы возродить всю Украину. С таким лозунгом партия «Видроджиня» идет на местные выборы, которые состоятся 25 октября. Решение об этом приняли на партийном съезде в Киеве. Партия «Видроджиня» готова сегодня взять на себя ответственность, сформировать мощную команду, пройти через местные выборы, На першому етапі взяти владу в місцевих органах влади і другим етапом пройти на парламентські вибори. Учасниками з'їзду стали 56 делегатів із всіх регіонів України від Харкова до Ужгорода, від Одеси до Сум. Наша мета зібрати протягом вересня потужну команду не менше 10 тисяч кандидатів в депутати місцевих різних рад, також голів міст. сил и презентувати эти региональные команды в каждой области. Мне очень приятно, что партия Ведрожня, с моей точки зрения, это честная партия. Мы пришли, мы участвуем в ее деятельности, мы составляем программу. Поэтому я думаю, что все у нас будет хорошо, все у нас получится. И мы, конечно, победим и докажем то, что мы побеждали, победили не зря. Партии убеждены, ждать, пока центральная власть проведет реформы, не стоит. Общины должны сами браться за возрождение страны. Партия Ведрожня стає впевнено на шлях розбудови і зробить все для того, щоб ця країна була успішною і процвітаючою. В команде политической силы люди ни слова, а дело хорошо известное избирателям на местах. Говорят присоединиться к Ведроджиню, решили не раздумывая. Партия Ведроджия, значит, мы должны Ведродждать Украину, да, чтобы наша Украина была велика, богата, мощна. И что я хочу? Вот когда все говорят, что надо нам Европу, я вот всем людям на своих собраниях рассказываю, объясняю: ребята, девчата, хлопцы, хотя там девчата 70-80 лет, давайте мы сделаем так, чтобы Европа к нам проселилась давайте, пускай она к нам просится, а мы подумаем, брать или не брать. Понимаем, что мы должны будем сделать ревизию того, что было проделано, конечно, составить, наверное, бюджет на следующий год и план развития наших громад, потому что мы идем на местные выборы. И Показать, что мы можем работать лучше, чем старая команда, что мы действительно можем быть эффективными. Своих кандидатов команда Видроджини выдвигает на должности пяти глав областных центров, а также у мэра Харькова, Днепропетровска, Одессы, Запорожья и Николаева. Голова по Одесской области – это Гуляй Василий Александрович, я его помощник, я с ним проработал уже год. Я считаю, что он хороший, честный человек, поэтому знаю его лично и я ему доверяю. Команда людей, які знають свою справу, і які готові робити свою справу не заради себе, а заради того, щоб в майбутньому Україна стала європейською державою, щоб вона справді була тою державою, яку поважають на міжнародній арені. Є наши морские ворота, да, наши морские ворота Украины. И у нас в, Одессе, в Одесской области 7 бортов, на секундочку, да, задумайтесь. Если они будут все работать, и все это будет действовать, поверьте мне, что, ну, как бы, немножко и пенсии поднимутся, и зарплаты во всей Украине поднимутся, Это действительно очень большой, богатый регион. Лидеры Ведроджиня уверены в победе на выборах 25 октября, поскольку на результат начали работать задолго до выборов. Політична партія «Відродження». Ми працюємо заради відродження країни.